Всем привет, с вами Любовь Коробейникова. Хочу с вами поделиться одним рецептом народным для выздоровления от тех людей, которые страдают кашлем сухим. То есть практически, если вы воспользуетесь этим рецептом, то сухой кашель у вас быстро перейдет в мокрый, и вы освободитесь от кашля. Этот рецепт я вычитала в интернете от людей, которые уже пользуются этим рецептом, и хотела вам показать, как я теперь его буду готовить, как он готовится, и также хочу вам показать, как я его тестирую с помощью маятника. То есть, во-первых, значит, сюда у нас что входит? У нас входят листья лопуха, желательно майского, когда он молоденький. Сейчас у нас здесь уже июнь, но это уже повторный рост, потому что первую трава уже кантадины в Италии, как говорится, срезали, это новые листочки растут. Вот. И второе, мед. Я купила вот сегодня мед из акации, например. Он такой жиденький, так что. И делается сок из листьев лопуха, и в пропорции 1 к 1 смешивается. Сейчас вот спросим у маятника, через маятник, действительно ли это такая комбинация, она подходит. Вот я спрашиваю. Скажи, пожалуйста, комбинация меда с соком лопушков, она помогает при кашле? Вот маятничек качается от меня ко мне, это говорит о том, да. Спросим, а насколько энергетическое это эффективное средство? О, видите, как хорошо качается он, какой большой размах берет. Отлично. Так что это средство очень отличное. Поэтому я сейчас приступлю к выжимке. Вот у меня здесь соковыжималка. Я уже первую порцию выжила. То есть практически, видите, баночку я нажала совсем немножко. То есть вот такой вот пучок лопушков, он у меня дает примерно столько сока. Так что я сейчас отожму, и после этого покажу, как вам буду его потом перемешивать. Вот я продолжаю делать сок. Отлично. Сейчас мы его отожмем. Вот у нас, значит, получилось. Сколько у нас тут получилось? Вот столько сока у нас получилось примерно. Значит, такое же количество мы сейчас добавить меда. Сейчас нам нужно было такое же количество меда добавить. То есть вот я ставлю здесь наш фотоаппаратик и будем смотреть. Просто-напросто буду добавлять. То есть это где-то примерно, если сейчас пару сантиметров, около 4 сантиметров. Так. Добавляем медик. О, все. 4, нет, еще чуть-чуть. Еще чуть-чуть, вот. Вот такая пропорция, она подойдет нормально. Берем пластмассовую ложечку и начинаем все это размешивать. И такой препарат вы можете поставить в холодильник и держать на любой момент. Каждый раз, когда вам будет необходимо, принимаете по 3 столовые ложки, по 1 столовой ложке 3 раза в день. Это у меня сейчас у сына кашель, специально для него приготовила. Так что у нас будет первым человеком, который будет испытывать это новое народное средство, про которое я вам вычитала в интернете. Вот, пожалуйста, препарат готов. Все. Можете также дома у себя сделать его и запасайтесь, чем покупать дорогие сиропы фармацевтические, которые в итоге-то ничего вам и не помогают, как правило. С вами была Любовь Коробейникова. Всего доброго, до следующего видео.